пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться. Дорога шла через небольшой лес. Нужно выбираться отсюда. Черт! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее! А ну, живо открывай дверь!
черт возьми! Постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогай. Делать. Рано утром я Тише, тише. Черт. Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Откуда этот шум? Забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Что за шум? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Что за шум? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю.